на Mitsubishi Lancer. Сейчас вам покажу, как она стучит. Заехал на СТО, сказали 4000 гривен минимум. Вот. Я поймал ямку. Слышно? Сейчас будем разбираться и выяснять, в чем проблема. И это все вам покажем, как мы будем делать сами. Я решил делать сам. Мы думали, что здесь вот этот шарнирчик, в нем проблемка, но оказалось не так все просто. Вот, если видно, вот там вот та втулочка, ее нужно снимать всю вейку и менять, покупать ремкомплект и менять вот эти вот втулочки. Да, мы думали, что будет. Он находится под рулем. Тут мы сняли пластмасску. Это вон там вот он находится. Вот мы раскручиваем. У меня электроусилитель руля. Поэтому берем ключик на 810 и откручиваем. Подняли опять. Сейчас осталось отключить провода и открутить саму рейку, и все. Вот эти наконечники и будем вытягивать. В общем, пока как-то так. На этом пока первая часть видео заканчивается. Мы сегодня закончили. Все покажем во второй части этого видео. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки.